Я командир 4-й роты самообороны Крыма Самвел и ополченцы роты обращаемся к народу Юго-Востока, братья и сестры. Крым прошел этот нелегкий путь, который вы начали. Каждый народ вправе отстаивать свою свободу и независимость. Сама захваченная киевская хунта перебрасывает своих вооруженных до зубов правый сектор и спецназ против мирных демонстратов Юго-Востока, которые желают самоопределиться. Сердце кровью обливается, когда видим кадры из интернета, как вооруженные силы и правый сектор готовятся к военным действиям против безоружных людей. У них уже есть такой грязный опыт по Майдану нападать и убивать безоружных. Мы призываем не сломиться духом и отстаивать свою свободу до победы. Помните, мы с вами!